Ваши фирмовые крамницы – это справжні бутики, можно сказать. Это уникально, снова же, такая пропозиция. Как появилась думка это такие крамницы? Каждый покупатель обращал внимание, что кондитерский отдел, любой кондитерский отдел в любом магазине представлен обширным ассортиментом кондитерских изделий, но нет, скажем, той подачи, той рекламы для продукции, которая должна быть, то есть уважение к покупателю. Поэтому была задумана такая концепция магазинов, что каждый покупатель для нас – это личность. То есть он пришел купить торт, как правило, это праздник, как правило, это какое-то событие, которое надо отметить. Ну, а соответственно, под это мероприятие мы придумали так сувениры, цветы. И, то есть человек, заходя к нам, получает, скажем, минимальный пакет, который он уже готов идти в гости и поздравлять приятелей своих. С нами изъявили желание работать два частных предпринимателя, то есть магазины это не крем розет мы поддерживаем просто концепцию крем розет. А вообще это отдельные лица, которые опять же нашли в нашем торговой марке себе рабочие места, свой бизнес. Вот они заинтересовались тоже нашей идеей. Пока у нас два магазина, это на площади фестивальной І на століваров. Наша знімальна група відвідала одну з крамниць торгівельної марки Крем Розет, щоб спитати у споживачів, що вони думають про якість цієї продукції. Ми постійно покупаємо і їдимо цю продукцію, поэтому я можу положительно сказати. Что Об этой продукции. Нравится? Мне просто нравится. Я объяснить не могу. Но пробовал разные торты, пирожные. Ну, мне это самое больше нравится. Я давно попробовал эти торты. Вот. Нравится, потому что вкусные очень. Цена достаточно приемлема. Вот. Качество очень хорошее. Красивый. Внешний вид, и начинка очень вкусная. Ну, все очень вкусно. Какой вам нравится ну, Я все попробовал. Мне все они нравятся. Давно покупаю. Попробовали почти все. Все исключительно вкусно тает во рту. Во-первых, на подарок красивый торт. Это раз. Во-вторых, ну, отличается от других. Меньше синтетики, не знаю. Но нам так кажется, семье кажется. Во-первых, красивый внешний вид, упаковочка. Ну, и сам торт, конечно, чтобы красивый был. Вкусный и вкусный. <Letter> и продавцы хорошие, общительные. Очень Просед нравится. Вкусненько, красивенько. Ми переконалися протягом програми, що торгівельна марка Крем Розет дійсно варта отримання сертифіката конкурентоспроможності від програми Убирай своє, тому що якість, ціна, співвідношення якості з ціною та соціальна відповідальність виробника знаходяться на належному рівні. Тож ми вас вітаємо і зичимо вам і далі нас радувати своєю продукцією. Дякуємо. А я в свою очередь хочу канун нового года. Поздравити всіх жителів города Запорожья з наступаючим новим годом им здоров'я, щастя і удачі в жизни. А якщо ви маєте якісь особисті пропозиції або побажання для торгівельної марки Крем Розет, ви можете зайти на сайт www.buy.zp.ua. А окрім того, ви там зможете знайти інформацію і про інших місцевих виробників, які є активними учасниками руху купуй Запорізьке. І ще там знаходиться відеоархів програм Обирай своє, які знайомлять вас з досягненнями і проблемами місцевого малого та середнього бізнесу. Нашу программу продолжает тема, яка, напевно, наверное, интересует для всех без вынятку предпринимателей Запорізької области. В области работает комплексная программа развития предпринимательства. Она утверждена на два года, на 9-10 год. Это наша программа, кардинально отличается от всех предыдущих. У нее есть ряд инновационных подходов. Вот один из них ⁇ это новый раздел в нашей программе, поддержка местного товаропроизводителя, повышение конкурентоспособности наших товаропроизводителей. И есть результат у этой программы, который, я надеюсь, видят все жители нашей области. По местным товаропроизводителям это акция, которая знают, я надеюсь, уже все, все жители нашей области. Эта акция называется «Кухой Первое – это поддержка товаропроизводителя. Второе – это поддержка тех, которые оказывают услуги и поддержка тех, которые занимаются торговлей и реализацией услуг. В свою очередь, это занятость населения, в свою очередь, это бюджет нашего города. Еще одно инновационное направление – это создание кластеров. Это объединение э, тех, кто кто создает, те, кто производит и те, кто реализует. Первый кластер – это машиностроение в области машиностроения, это Мелитопольский район. А второй кластер – это пчеловодство, тоже он расположен в Мелитопольском районе. И третий кластер – это как раз поддержка производителей пищевой продукции в рамках вот этой акции «Купой за Парижки». Несмотря на кризис, несмотря на большую ограниченность областного бюджета, все-таки на реализацию программы, учитывая ее важность, там были выделены средства. Они выделены не только на бумаге, но и фактически. Мы надеемся, что Они в следующем году вже заработають, і ми увидим этот результат. Безумовно, від підтримки влади залежить добробут малого та середнього місцевого бізнесу. Але не забувайте, що він залежить і від вашої особистої підтримки. Тож робіть правильний вибір. Обирайте своє.